Вася видел, сам укопался прямо вниз. Этот сейчас поедет. Мне кажется, они больше побуксовать хотят. Мне хотят проехать. Так уже Там можно уже проехать. пытается проехать. Ужас. О, классно, потихонечку доезжаем. Я что-то зацепилась. Смотри, сейчас. Сюда. О, тоже сейчас. Это страшнее. У батюшки, да? Интересно будет, сюда всем батюшка приедет. На своем. Вот что он тут точно проедет. Батюшка